Очень интересная группа, да, достойные соперники, как бы очень хорошая сборная. Поэтому как бы сер серьезные соперники среди них также, так что я думаю, что будет очень интересно. Скажи, то, что мы попали одну группу, например, с Францией, это плюс для нас, чем минус? И ты уже с кем-то из французов? Нет, пока ни с кем не контактовал, как бы, потому что это будет аж следующим летом, непонятно, кто будет у них в составе, как бы, поэтому неизвестно. Ну, я считаю, что в любом случае интересно играть против таких сильных соперников, поэтому, и как показало, мы против хороших соперников настраиваемся, как бы играем тоже достаточно неплохо. Мы с ними раньше играли в отборе, поэтому я считаю, что это, это не минус точно. Ну, наверное, тех же французов, как бы французы, ну, как бы сейчас рано об этом говорить, потому что непонятно, какие будут составы, но в любом случае сборная Франции всегда, как бы, на последнем чемпионате Европы они стали вторые, поэтому это очень сильная сборная. Я думаю, что они будут одними из фаворитов. Про сборную Израиля хотелось бы еще услышать. Все, опять же, зависит от состава. Как бы мы играли с ними в товарищеские матчи. В начале нашей подготовки это был одни из первых матчей как бы, на нагрузках, поэтому судить по этих матчам очень тяжело. Но в любом случае, Израиль тоже, как бы, все команды будут как бы, стремиться выйти, пройти дальше, как можно дальше. Поэтому считаю, что надо к каждому сопернику будет подготавливаться Индивидуально, серьезно. И самое главное, это тот баскетбол, который будем показывать, ему в первую очередь нужно зависеть, отталкиваться от самих себя, провести хорошую подготовку и показывать качественный баскетбол, красивую игру, как бы, и уже, чтобы не было стыдно за нас.